И сестры вы такие все красивые прекрасные свежие веселые слава господу потому что наш господь живой аллилуйя я очень рад сегодня быть могу быть вместе с вами хотя знаю очень мало людей я не знаю есть ли те которые с первых первых собраний остались или наверное наверное это сестра наверное тоже люди я помню, тогда похоже было. Да. Наверное, они все. Кто-то ушел домой. Да, вот это уехал. Ну ничего, но я благодарен Господу, для меня это чудо, что в субботу, ну, в, что в пятницу, рабочий день, я уже на субботу и живу, рабочий день, и столько пришло на молитву, обычно а на молитву мало людей приходит. А здесь слава, Господу. слава Богу. Мне пастор э, Владимир сказал, что поедем благодатный на нам молитву. Я с удовольствием хотел побыть вместе с вами. Вот и э, прекрасное воздание есть. Я немножко хочу рассказать, как это, я вспомнил, как это все было. Мы ехали с братом Володей Мишуком в, в, это, на... Э, в вы открывать церковь? Мне Господь ночью сказал, надо ехать открыть церковь. И мы едем. Руслухай, давай еще заедем сюда, в Октябрьский поселок. Здесь надо назначить собрание по пути мы. Вот так быстро. Мы приехали к заведующему Дому культуры, сказали, что на воскресенье здесь будет собрание, хор будет, все. Вот. Она все написала, все, приезжайте. Вот. И так потом Немножко дворцы культуры собирались, потом э, э, у меня был очень хороший друг, начальник ЖКХ. Он дал полбарака какого-то там... Э, сент... а? Знаете, да? Посмотрите, это я тем, которые может, не знаю, рассказываю. Вот. и Кстати, он, он очень много сделал для, для нас, для церкви. Этот начальник, э, сейчас его сын, о, там, где пастор э, Дудик Саша, он покаялся. Его сын. Вот. А потом, говорят, там э, мебельный магазин вроде будут закрываться. Пошли, говорю, туда. Мы пошли, э, несколько раз обошли вокруг, с поднятыми руками, поднялись Библию, помолились. То есть посвятили. Вот этот. Вот это. Мы... Здесь мебельный магазин был, если конечно. Видите, я знаю. Да, да. Вот. И я знаю, что то, что, что надо посвятить, отделить для Господа, посвященный, это отделенный для Господа. Вот, и потому что так и в ну, Карелии делали. И потом я слышу, что какой-то предприниматель его приобрел себе. Вот, и мне вот не получилось. Ну что ж, молились. Я говорю, подожди ты, еще не все. Я знаю, что то, что посвящено Господу, оно будет для Господа. И как-то так получилось, что Кравчук Виктор говорил, что слушай, а? первый пастор, что здесь, сказал, что все же этот магазин мебельный, сейчас там церковь, слава Господу. Слава Богу. Вот так так вкратце, да. Но я вас всех люблю, вы дороги, вот, и я не знаю, какая цель вашей молитвы, но какая бы ни была, то мы обращаемся к Господу всегда. Я знаю, что одна постоянная цель и нужда за, за мир на Украине. И это и Вы молитесь, и во всех странах молится, и в Америке молится. Почти каждое, каждое собрание, отдельная молитва совершается вот И я хочу просто ободрить всех вас Словом Божьим. Потому что самое, что... Главное ободрение для нас Это есть Слово Божие, правда? Когда вы, Когда печаль Когда когда скорбь на сердце Открывайте Слово Божие И читайте, оно поддержит вас Укрепит вас Даст вам веру, силу И будете идти вперед Я так во всяком случае и делаю И оно помогает Хочу прочитать Очень знакомое место Не буду больших я поднимаю большую тему, потому что хотел бы слушать своих вот даже мои ну, родственники здесь есть, вот, и на то Павел мой, тезка, мы вместе трудились в этом, да, это я правда сказал, Павел, да, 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 да ну, но, но я вот подальше отправил, за Карелией еще тысячу километров, наверное, ну ничего, слава Господу, там... <мек> <связывая> <Да>. <связывая> <связывая> Я всегда стараюсь говорить очень просто и доступно, потому что это, ну, так, так, ну... Читаю место писания 7 глава Евангелия Матфея, знакомое место 7 стиха, несколько стихов прочитаю. Просите, и дано будет вам ищите и найдите, стучите и отворят вам. И по всякий просящий получает, и ищущий находит, и стучащий ему отворят. Если между вами такой человек, который, когда сын его попросит у в рыбы, подал бы ему камень, и когда попросит, когда попросят хлеба, подал бы ему камень, и когда попросят рыбы, подал бы ему змею. Итак, если вы, будучи злыми, имеете умеете деяния благие давать детям вашим тем более отец ваш небесный даст благо просящим у него вот такие слова здесь здесь три таких не, глагола. это ничего что я на, на русском языке потому что я ну я если я буду на украинском вы будете смеяться а в церкви смеяться нельзя Oh, oh, уже, вроде, нельзя, не <къем> Здесь такие глаголы. Просите, стучите и ищите. Запомните, просите, стучите, ищите, стучите. Ну, просить то мы знаем. У нас есть очень много, о чем просить Господа, и мы всегда просим. А есть еще такой, вот, ищите. А что вы должны искать? Господа искать. Правильно. О, знаю, наверное, лучше всех. А где его искать? Там в предписании э, Хайса написано, ищите Господа, когда можно найти Его. Призывайте его, когда он близко. Я знаю, что Господь сегодня близко. Надо искать его. Вы знаете, где да, сказать. Писание говорит, я буду искать его у себя, внутри. Нас внутри, у каждого живет Господь. Потому что Он сказал, вселюсь у них, и буду их Богом, а они будут моим народом. Но Он все живет в нас, но, но его надо иногда искать. И вот Слово Божие говорит, я буду искать его внутри, у себя. И так иногда бывает. Что он в нас Но мы должны его искать И найти его И вот мне нравится э, Вот это что мы должны искать его Мне это, это очень нравится И на каждом собрании Мы должны в первую очередь искать его То есть найти его И дать ему полную Все право э, Говорить и, и работать с нами а почему искать? Вы знаете, что заботы века этого, в котором мы живем, иногда они удаляют от нас Господа, иногда он где-то, где, -то, где -то, может, чем -то, ну, в то место, где он плевает, чем-то оно заполнено другим, и его нужно откопать, очистить и найти. Вы помните тот случай, когда э, потеряла одна из той притчи, драхму потеряла. Знаете, что она? И надо найти драхму, но она что она сделала в первую очередь? Она включила свет, зажгла свечи, в первую очередь. Я бы на ее месте на одну искал бы драхму, но потерял, надо искать. Она свечи зажгла, то есть включила свет. И мы тоже должны во свете Божьего Слова опираясь на Божье Слово, искать Господа. И, и, и больше того еще, она взяла метлу и начала мести комнату. Это тоже нормально. Она ищет драку, но, но уборку делает в своей комнате. Вам приходилось иногда, э, ну, когда-нибудь что-то искать, правда? Особенно, когда немножко мусора много вот, на полу, или что-то упало. И когда начинаешь, так трудно найти, а когда начинаешь нести, она мила, мила, и за, зазвенела. Нашла, слава Богу. Позвала подруг своих, друзей, и начали радоваться и славить Господа, потому что нашла. Вот так нужно, когда ищешь Господа, включай свет. Во тьме сложно найти Господа. Свет, в свете Божьего Слова. Включай и начни уборку делать в своей комнате. Потому что Бог никогда ничего из, из мусора не имеет никакого дела. Бог здесь святой Бог. И нужно немножко убрать комнату, привести в порядок, и тогда найдем его. И просящий получает, ищущий находит и стучащий ему А кто такие вот просящие? Или ищущие? Вот три, три слова. Просящие, ищущие и стучащие. Вот этот может быть стучащий. Он стукнул раз и все. Стучащий – это человек, который стучит не раз, много раз. Стучит, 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 пока тебе не откроют. Стучащему отворят. Проси, не только раз проси. Просящий человек, который, который просит, постоянно просит, до тех пор, пока не, не придет ответ, он просит. И ищущий, если кто еще не нашел Господа, я думаю, все, все нашли его. Ищи, пока не найдешь. Стучащему отворяют, ищущий находит, и просящему, и просящему получает. Гос... И стучащему отворяют. Пусть Господь благословит вас и ваши молитвы, вот это собрание. Я знаю, что сегодня кто-то принес свои нужды, проблемы, Господь силен и готов сегодня ответить тебе. Только продолжай стучать. Если один раз не получилось, если сегодня даже завтра найдешь. Но продолжай стучать. Просящий, ищущий и стучащий. Пусть Господь благословит. Если один раз стукнул, и один раз попросил, это не, не уходит, что ты просящий человек. Или стучащий. Проси, Стучи, пока не добьешься цели и ответа. Пусть Господь обильно благословит вас. Аминь. Аминь. Вот.